22 июня вспыхнули первые сосны. В смертной агонии первое билось село. Порохом пахло и гарью, душно и остро. Пленное лето к западу трудно брело. Но наступило грозное время развязки. Мы у берлинских ворот разложили костры. Будто бы черные вороны, черные каски, черные крылья сложив, облепили кресты. Вы задумывались над историей, что простор ее, что позор ее. Может быть, она книга не просто веков. Может быть, она книга смертных грехов. Вон как войнами вся она выстелена. Человечество, как же ты выстояла? Пусть то женщины, пусть то воины, одинаково их искалечили войны. Первое слово, первая строка, первый снег, первая почка, первый танец первого колоска, первая добрая мирная почта. Все первое, первое. Не превозмочь. Оно как выстраданное наследие. Первое свидание, первая ночь. Но есть и последнее. И последнее. Многие словом последним клялись. Цену узнали последние пули, в последний раз с землею сплелись, последнюю самокрутку тянули. Последнее слово. Последний бой, последний вскрик, последняя ночка, последнее свидание перед бедой, последняя, самая поздняя почта. Я словно меж войной и тишиной посредник. Мы все, как часовые под ружьем, а жизнь всегда бывает первой и последней. Побережем ее. Побережем. О, война есть война, и не верю в судьбу я нисколько. И не стану на счастье ромашек цветы обрывать. В первый день погибают солдаты. А разве ей горько? И в последний ведь гибнут солдаты, а ей наплевать. О, мое поколение, ты виноградник бессмертный, мы не просто стареем, взирая на мир из окна. Мы, наверное, затем и живем, чтобы стало последней. Та минувшая, трижды проклятая война.